Sunt deștepți atrăgători, poartă un smoking adevărat și sunt agenții 007. Despre ce merge vorba, aflați imediat. События, которые будут проходить именно здесь, это вечеринка настоящих шпионов, настоящих Джеймсов, Бондов, тех, кто сегодня знакомые вам лица, но меняются совершенно по-другому в этом плане. Поэтому мы говорим добрый вечер, дамы и господа, агенты и шпионы. Ne pare că o să fie frumos, este dedicat Bondeade, fiindcă acum în noiembrie, pe 5 noiembrie, mi se pare că o să fie prezentarea noului film James Bond cu Daniel Craig și este al 50-lea, de fapt, film din gama Bondeadelor. Acuarela FM a făcut o surpriză pentru toți și am pregătit niște concursuri extraordinare și sperăm că o să fie foarte vesel astăzi. O să fie mai multe concursuri, deci James Bond trebuie să fie frumos, deștept și fizic foarte, foarte pregătit. Deci asta și o să vedem astăzi. Cine este cel mai tare James Bond din Moldova? Deci i-am luat pe cei mai veseli băieți de aici, de la noi, de la Chișinău și am făcut un voting pe site-ul nostru, Aquarela FM, și am mai ales și printre ascultătorii noștri, de asemenea, un băiat care, un ascultător de-a nostru, care a venit astăzi și alături de ceilalți concurenți va participa la aceste concursuri și la noastră serată. James Bond Party, asta se numește concursul în care participă 7 cei mai tari bărbați din Chișinău. Ei trebuie să cucerească juriul trecând printre etape. Am să pot eu face față la încercările care sunt pregătite pentru noi sau toți sunt zdraveni, puternici, eu sunt un slăbuț mitel pe lângă ei. Vedem. Este interesant, sincer. Da, emoții. Emoții, da, pozitive. Știi, un azart de joacă. Interes. Da, este interesant ce va fi și vreau să văd cum grăsanii ăștia se vor isprăvi cu încercările. Cine este James Bond? Uite, James Bond este un supererou ideal care în viață practic nici nu poate exista. Luând în considerație toate încercările prin care el trece, modul de viață prin care el, în care el trăiește, normal că nu poți așa să arăți. Am aflat despre concursul acesta și am vrut foarte mult și am fost nevoit să merg la amenințări. Mită am dat organizatorilor, am oamenii mei în guvern care au influențat și am ajuns și eu în rândul cu participanților. Ok, soția ta ce spune? Как свои тарелки. Не, ну есть эмоции, конечно, переживания, такое любопытство, интерес, что будет, как будет. Ну, посмотрим, увидим. Но... Думаешь, что он справится? Конечно, справится. Он у меня лучше. Что ему желаешь? Успехов и удачи. Будешь рядом с ним? Конечно, я всегда рядом с ним. Несмотря на поражение. Да, несмотря. Если не переживайте, там все растет, говорят люди. У девушек же растет. Анастасия, как придумала? Да, на работу просто. Мужчина, просто девушка, как бы сама понятно. Дамы и господа, внимание на лицо Мирчи. 3, 2, 1. Сама невозмутимость. С лимоном было по-другому. Сегодня я буду играть роль Джеймс Бонда, и я думаю, может быть, получится. Будем верить в это. Одеваем на себя костюм. Окей, guys, good job. Что
что ожидаете? Вот это? Не знаю, для меня это секрет, как и вся жизнь, как и любой поворот нашей жизни, каждый миг, каждая секунда, какое-то открытие. Что там будет, я не знаю, какой-то конкурс, что... Это интересно. Ожидание. Самое интересное – это ожидание, то, что случится с нами. А мы в этом постараемся выжить. Но я думаю, сложного ничего не будет, как у Джеймса Бонда. Ну, что-то посмотрим. Время покажет. Я очень переживаю, потому что я столько лет прожила с этим мужчиной, и каждый раз он разный. Сегодня он будет Джеймс Бондом. Значит, и мне нужно соответствовать, поэтому я переживаю. Не волнуйся, я рядом. Надеюсь. Девочка моя. Поддерживайте. Конечно, а как же? Джеймс Бонда всегда окружали красивые дамы. Вот. Вы бы хотели быть супругой Джеймса Бонда? Нет, настоящего Джеймса Бонда, наверное, нет. А женой супруга Саши Шишкина я рада уже быть 27 лет. 28. 28 даже. Услышал рекламу по радио, решил скинуть свою фотографию. Ну, скинул фотографию, так вышло, что большинство голосов проголосовало за меня. И вот я тут. Мой пистолет оставил дома, не пускают с оружием в заведение. Агент 007 должен... Агент 007. У агента 007 оружие спрятано, чтобы никто не знал, где оно находится. Знаешь, очень хорошо, великолепно даже так могу сказать, потому что редко у нас появляется такая возможность перевоплотиться, но еще и поконкурировать с нашими любимыми артистами в каком-то определенном образе. Поэтому я, как страстный поклонник Бондианы, рад этой возможности и постараюсь сегодня проявить себя как настоящий Джеймс Бонд. Ожидание, что выиграю, вот что. Мне кажется, что у меня это получится. Не буду говорить заранее, потому что конкуренты у меня очень серьезные. Но, в принципе, надеюсь, что будет в первую очередь всем весело, а во вторую интересно и запоминающееся, чтобы каждый из нас об этом вечере оставил какие-то приятные воспоминания. На мне одет шикарный смокинг. Если обратили внимание, здесь все даже с поясом. Бабочка под цвет пояса, да. То есть... Самое сложное, и я так думаю, это было первое задание среди участников этого мероприятия, это найти достойный смокинг. Надеюсь, все присутствующие это оценят и сделают вывод, что на мне смокинг смотрится гораздо лучше, чем на других. Fie care bărbat în parte luptă pentru cel mai tare James Bond. Aici s-a adunat foarte multă lume, iar fiecare are favoritul său. Da. Ну, это ручка. В багажнике моих вещей не оказалось. Особенно мне понравился конкурс с вот этими историями, которые придумывают ребята на ходу, наши Джеймс Бонды. Это довольно-таки интересно. Спасет меня и спасет мир за две минуты. Ну, потому что приятенеску фиекаре в парте кате путин, аша калю резуму сукчес, и наш пута си зику нуме, са кишлиде чел май норокос, и чел май вине зис ку сукчес барбат. А мене пе чинва се сусцин пе тоц, каре... Astăzi sunt în acest concurs, deci, apropo, sigur că pe Sergei Stepanov, care este prietenul nostru. Итак, 6, 5, 6, 5 и последняя. А нет, еще две оценки осталось, если не ошибаюсь, нет, одна оценка. Одна, все правильно. Еще раз держим оценки. Внимание, Александр Шишкин. 6, 5, 5, 6, 5. Три пятерки, две шестерки. Не важно, кто из них выиграл, но то, что они действительно блистательные мужчины, я думаю, что зал меня поддержит, если я выиграю.
Я бы отметила удивительную органичность каждого из наших участников. Кто-то лучше, кто-то хуже, но насколько это все достойно, насколько это красиво и интересно, на каждого интересно. И я считаю, что это уже достижение. Александр Шишкин. За победу состязания, за звание лучшего Джеймс Бонда Молдовы. Дамы и господа, și cel mai tare James Bond din Moldova. Александру, cum vă simțiți? Очень замечательный праздник. Это первый шаг от журнала «Акварели». Каждый месяц будут проводиться такие замечательные конкурсы, какие-то очередные. Сегодня были Джеймс Бонды. Да, мне посчастливилось стать победителем. Я сам ошарашен и очень приятно удивлен. Супер, здорово. Почаще таких мероприятий. Меня зовут Бонд. Джеймс Бонд.